Парень, який обладає ну, необичним голосом для мужчини, який, мабуть, ждала в этом проєкті. Это Хлопець, який багато років ковався за образом Фредді Меркюрі, дуже сподівався, що на голосі країни почують саме його справжнього влада. А за цим... Этим... можно спрятать себя. Не хотелось бы. Я понимала, я себе никогда не прощу, если я не нажму эту кнопку. Вы очень талантливы. Именно с таким голосом я бы хотела поработать. И конкуренция составит тебе девушка, которая обладает очень сильным голосом. Я сразу поняла, что эта девушка должна быть в моей команде. И зовут ее Юля. Юля, яка розчарувалася в шоу-бізнесі, поклала великі надії на проект і щиро прагнула, аби саме тут у неї нарешті повірили. Які там у мене є перепони на моєму путі, що все время нужно за щось там сражатися, буквально вигризати зубами. Вот, Нашел! Вот оно! Для меня это такое счастье было, что мой голос услышали, за то, что в меня поверили. Я тебя не пущу! Я тебя не пущу! Я тебя не пущу! Теперь самая главная задача — все выдать в боях и чтобы все получилось. И у вас э, будет легендарная песня Beatles «Let it be» Когда я услышал, как поют мой напарник или соперник, Сильных сторон в любом случае число преобладающее. Голос, необычно тембр. И ты доставай эти ноты вверху, они же есть у тебя, и бери их тоже. Ну не стесняйся, потому что ну, это тоже твоя какая-то красочка. Я в них верю, и я думаю, что это будет незабываемый номер. И я не могла поступить иначе, как не поставить их вместе ради этой песни. И с ней бы никто не справился так, как они это сделали. Это бои, и победить сильнейший. Самая моя главная задача – это выйти на сцену и выдать все, на что я способна. И я заведомо знаю, что я одного из своих сильнейших участников должна буду потерять. Я это знаю, я это отказываюсь понимать, я это делаю. в тілі носить чоловічий тембр, Юлія Сіренко. битву розпочато. Of trouble, Mother Mary comes to me speaking words of wisdom. Let it be. Ані Лорак, вона придумала дуже мудрий хід. Це була пісня зі спецефектами. тому що якщо заплющити очі, здавалося, що Владислав це дівчинка, а Юля це хлопчик. Миле виконання, легендарний летит мені все сподобалось. Послава, я не помітила ні усміху на твоєму обличчі. Я хотіла зрозуміти, подобається, не подобається, не виказав, не видав. То як сподобалося. Ну, мені було б тяжко зробити вибір в цій парі, тому що в кожного з них є свої сильні сторони. Бо Бог такі цікаві дійсно тембр голосу. Половину пісні слухав їх, а половину пісні згадував, як я в 13 років вперше почув цю пісню. З цієї пісні почалось моє перше знайомство з рок-музикою, і Після цього я вирішив стати музикантом. Це таке своєрідне благословення від Святослава Вакарчука. Серйозно. А, а вот ты о... посмехался. Ну, я, конечно, хочу сказать, что это битва таких титанов и битва интересных тембров. Не просто ты так вот поставила для себя. Сейчас тебе сложно будет Ани выбрать. Если говорить, <плодисменты> на чьей стороне мой выбор, мне показалось, что Влад был чуть-чуть больше в себе, а Юли больше для зрителя. Вы молодцы, браво, но выбор очень сложный у Ани. Тамарочка, ну порадуйте Ане, как ей выбирать, потому что ваше слово очень вагома и ценное для нас. Советовать всегда очень сложно. Аня вложила кусочек своей души и, конечно, очень сложно сейчас выбрать. Меня унесла музыка и мне очень приятно, что такие молодые люди с таким уважением, с таким трепетом э, исполняют бессмертную музыку. Спасибо вам огромное. Я получила наслаждение. Спасибо. Ты Владислав Юля запутали наших наставники. И действительно, звучало как единый дуэт, и теперь они я не знаю, что тебе делать. Я хочу спросить наступно. Почему такие два сильных голоса объединены в цей дуэт? Я поняла, что э, эти голоса э, Влада и Юли только они могут справиться с этой песней. На самом деле мне, ну, действительно очень сложно. Я бы хотела обратиться к вам, мои любимые как коллеги наша Аня, да? да, что вы же понимаете, что эти два талантливых артиста должны остаться в нашем шоу. И, конечно же, по правилам я должна сделать выбор, но я обращаюсь к вам, чтобы вы взяли в свою группу кого-то из этих ребят. Аня, зараз настав час. Вирішити. Я дійсно знаю. Хто залишиться у твоїй команді? Кожен готовий і способен дійти до фіналу. А я бачу, труситься Владислав по чоловічому так непомітно. І б'ється серденько і пульс у юлі. Я це зараз відчуваю. Ані час назвати ім'я того, хто залишається у шоу Голос країни перезавантажу. сегодня в шоу останется человек, который рожден для того, чтобы там стоять, и который... Oh, oh, О, Боже Который достоин этого места быть на сцене. Перший день співочих боїв феєрично розпочав дует Влада та Юлії. А просто зараз ані Лорак мусить вирішити, хто з цих двох продовжить участь у шоу, а хто назавжди поїде додому. Пусть сьогодні в шоу. залишиться чоловік, який... рожден для того, чтобы там стоять и который... О, Боже мой! Который достоин этого места быть на сцене. Ну, Это будет Влад! Влад, ми вітаємо тебе с перемогою! Ну, кажи, що на душі. Я э, испытываю на самом деле двоякі чувства. С одной стороны, это радость, но мы сплотились на самом деле вдвоем благодаря этому доеду. Их. Троеточие, друзья. Поздравляем тебя, я подойду к Юре. ребята. Давайте скажем нашим тренерам, которые еще думают, что Юля должна остаться в шоу. Я вас дуже прошу сгрешить, вкрадить. Святослав, Тамара, Сереж, просим у вас, ну не дайте пропасть такому таланту. Я хочу сказать, что мне уже не впервые бороться. Бороться за место быть под солнцем, бороться за место быть на сцене, это то, к чему я иду с самого детства. И это самое главное для меня. Я не хочу уходить, потому что я понимаю, что я еще показала не все силы. Я не хочу, чтобы голос для меня заканчивался. Сережа. Вы знаете, почему я обращаюсь к вам? Моя команда! Моя команда! возьмите меня, пожалуйста, к себе. Я буду бороться, я буду стараться, я не подведу вас. Час крадишки. Подумайте, я несколько секунд. Час крадишки пришел. что она сделает все, чтобы победить, чтобы оправдать э, надежду, возложенную на нее. И я решил нажать на эту кнопку. Хотя это первый день батлов, и впереди еще было множество пар. Но я понял, что я должен дать этой девушке второй шанс. Всегда нужно бороться до конца, и э, иногда бывают чудеса. Ты в моей команде. Юлечко, мы любим тебя. Не хайте далі, плачешь только от счастья, добре? Классный пускаток у нас. Слава Богу, не прощаемся. Юлия Сиренко. Добро пожаловать на команду. Молодец, видишь как? Я очень рада. Все, ты в шоу. Супер. я в шоке. Честно, в шоке. Может быть, так должно было быть, и я сразу должна была пойти к Сергею. Я использовала этот шанс, и я буду идти до конца. Наступной недели на вас чекает другий раунд найгорячейших вокальных боев року. Еще трошки начнем в кидаться. Здесь uh, 220 вольт. Борьба набирает шаленых Та не батл, та разборки. Справжні пристрасті. Слава не надо! Та неймовірні повороти долі. Страсатися в прямому ефірі. Десятки розбитих мрій. Тут заплакані очі, тут заплакані. Больно прощатися з людьми, які тебе стали близькі. Та лише один шанс бути врятованим. Чому ви так рано всіх обрали?